Сік, компот, морс, квас. А чим ще, окрім цих популярних лініх напоїв, можна вгамувати справу? І так, щоб це було писно і не дуже дорого. Увага! Смачний експеримент. Дивіться, запам'ятовуйте три коктейлі в домашніх умовах, які актуальні саме зараз. Банан, киви, сезонные ягоды, морс, журавлины, коктейль, ягодно-фруктовый мусс. Полный комплекс витаминов, которые есть летом. Человек выпивает и быстро все усваивается, и благодаря этому он имеет бодрость на весь день. Готовится такая ягодная дива лишь несколько минут. От которой черные, мы много не будем То есть Они дают специфический привкус свой, и они достаточно насыщены витаминами, они могут немножко перебить свои качества. На рынке можно, что немножко побольше. Черная смородина, она имеет большое количество витамина С и э, клюквенный морсик тоже, который входит в компонент вместе с лимонным миксиком, оно хорошо действует на организм. Наливаем сахарный сиропчик, чуть-чуть а буквально, готовится просто в домашних условиях, сахар вы заливаете кипятком и размешиваете, и немножко свежего фреша лайма. Все мы заливаем клюквенным морсиком и взбиваем. Вот такая красота у нас получается. Яблочный сик, лимон, мята, трошки сиропа маракуйя. Другой рецепт для швидкого угамывания спраги. В первую очередь нам нужен большой стакан, который везде дома. Полный льда. Лед можно приготовить в домашних условиях, можно купить. Первый ингредиент, который у нас идет, это сироп маракуйя. Следующий ингредиент у нас также идет, также идет лимонный микс. Это смесь лимонного фреша и сахарного сиропа в количестве 30 мл в общей сложности. Далі мы добавляем свежие м'ятки, которые сейчас хорошо есть много. Яблочный сок. Остальное доливаємо спрайтом. Наступний напій ведомства IST, тобто холодний чай, але готуємо його з українським присмаком. Персик. Будульки буде достаточно. Лимончик. Засипаємо льдом. холодный чай. Просто обычный домашний ваш холодный чай доводите до комнатной температуры и заливаем остальное. И немножко гранатового сиропа, буквально грамм стик. Чай сам по себе хорошо удаляет жажду также. И благодаря фруктам э, вы получаете тоже заряд свежести и бодрости. На кожин с коктейлей мы вытратили у него по 15 хвилин с урахованием подготовки фруктов. Как вы видите, все коктейли приготовления очень простые. Все продукты вы имеете в себя дома, на либо на огороде, либо в холодильнике. Себестоимость каждого коктейля мы пройдемся. Фруктово-ягодный мусс 10 гривен, яблоко маракуйя и шприцер 4-5 гривен максимум и холодный чай 4 гривны. Эти коктейли полезны как и для взрослых, так и для детей. Пейте на здоровье. Я бачил Три варіанти вітамінних напоїв можна зробити і в домашніх умовах, бувати здорові і насолоджуватися. А от що такі вітаміни? І де їх шукати, ми запитали наших маленьких розумників. Далі перли від дітлахів.